Надо сказать, типа, что ей нужна помощь. Понял, ладно. Ну ладно, ну ладно, чё, ничего страшного, ничего страшного. Все-таки это мое прохождение, да? Все-таки это мое прохождение. Бля, вот я сейчас хуясь, это он, блядь, ее держит там. О, блядь. Жестко нахуй. Сейчас было такое. Смотри за дорогой, ебаный в рот. Насмотрелась, блин. Задумалась, точнее. Бля, эта серийка, ребят, будет долго, длинный, все-таки. Ну ладно, ничего страшного. So much destruction. All because Rachel got angry at her dad, who's been lying to her all her life, and he's still lying. Hey, being a dad's tough. That doesn't justify what he's done. I'm just saying, I'd probably do anything to keep you safe. Hey, Dad? Yeah? Did you ever lie to me? I don't mean telling me that ashtray I made for Mom wasn't a piece of crap. I mean, like, really lied about something that might hurt me to know. What do you think? I just don't know anymore. That's what makes it so horrible. James Amber, the perfect dad, and James Amber, the scheming asshole, would act exactly the same around Rachel. Oh, sweetheart. You're a terrible liar, so I couldn't have been much better, right? Would you love me less? Of course not. You sound pretty sure, sweetheart. You were pretty sure Mom would never fall in love with someone like David, too. Are you really ready to hear the answer to your question? Типа разделение личности или что? Ready as I'll ever be. Problem is, дело в том, что I'm dead. So how am I supposed to tell you anything? Типа разделение личности или что, блять, или типа тульп, вообще не тульп. Хуй знает, что это, блять. Все раздвоение личности, хуй знает. И либо это показывает ее внутренний диалог, типа самой собой. I wish you told me when you could have. You don't like the perfect relationship we had? I wish you'd lived long enough for us to fuck it up. No way. My ride, my tunes. Здесь музыка должна быть. Но здесь ее не будет, потому что АП, АП. Сейчас вы встретитесь с Дэймоном Эриком лицом к лицу. All for Rachel. Все ради Рэйч, как все поехали. Hella crazy. I'm glad you're here, Dad. You don't want me to go? No. I like the company. Besides, you don't want to miss this. Things are about to get real. Жесть. Полная жесть. Это вообще жесть, ребята. Да уж. Так.
Она приехала. Shit. Is that blood? Опа, а вот это уже как бы. Фрэнк. Фрэнк. This is bad. Ну, хотела позвала помощь, help, но сперва я должна помочь. First, I've gotta help Rachel's mom. А не может ли это быть просто ловушкой? Угу. То самое место, ребят, которое было в начале. Where the hell is Sarah? Я откуда знаю, где она? Frank's couch is toast. Where's the homicidal drug dealer, spooky deerhead? Теперь я бы никогда Я не сраный стукач. Кто, блядь, тебе сказал, что? А вот это надо взять с собой. Вот это мы с собой возьмем 100%. Потому что я хотел еще вначале взять, но вот это, ребят, точно нужно. Это нам точно нужно. Мне кажется, это ловушка. Мне кажется, что это ловушка. Everything's going to be. Ты, блядь, я так и думал. Just a little longer, and all your troubles are going bye-bye. What the fuck? I just want to meet my daughter. Неужели ты не понимаешь, почему он? Can't you understand why does he? Your daughter? Господи, так вот из-за чего он так парился. So that's what he's worried about. Нельзя дать общественности узнать, что мать твоего ребенка это. Только хочу видеть ее, вам не нужно. Shut up. James Amber хочет избавиться от тебя. Этим-то мы и займемся. This is so messed up. Это просто ужасно. Это пиздец. Это ж пиздец. After all, no one believes a junkie. No. He said you've been sober a year. Уже год завязки, уже. Respect. It's hard to kick this shit. Так получается, ее бывший муж хочет от нее избавиться, что вообще пиздец. You can do this. Damon. What the hell are you doing here? Можно просто посидеть, то, что just происходит. Talk about what's going on here? Okay. Ладно, что же мы будем обсуждать? What should we talk about? Whatever Чего James ты не обещал, Джеймс, он лжец и изменщик. Он кинет тебя при первой возможности. He'll screw you over the first chance he gets. Я что, буду... You think I'm a fucking idiot? Я же вышел ко мне, потому что был отчаянный. А я and выжимаю из него все до последней капли. Разговор окончен. Shut up. What the fuck? You boosted the DA's shit. Достал мои деньги, сожгла вещдок. Все вот это? I'm just trying to help.
Get away from her. I said shut the fuck up. No. Go to your fucking happy place. Run. Let this be a lesson. Тебе урока, малышка, выбирай в жизни правильно, и не кончишь, как она. А что же мне делать все? Дэймон! Здорово, я тебя, а? Вижу, ты не слишком собираешь, когда надо отступить. Рад тебя на ногах. Клоуи. Фрэнк. You don't really want to do this again, do you? Okay. Ладно, это я не хочу опять начинать. Ну хорош тебе, мужик. Come on, man. Fuck you. Че охуел, блять. Chloe Price. Вы знаете, кто это? You know who I am? I saw you in the play. Видел тебя в спектакле. Ты была забавной. Thanks. Спасибо. Sit. Сядь. Что происходит, блять? Сара, с вами все в порядке? Are you okay? We need to talk. Нам нужно обсудить произошедшее. Так жаль, I'm так. So, so sorry for Rachel. Can never. Еще не должна узнать обо мне. What exactly can Rachel know? What то, что сделал Джеймс, нанял бандита, заказал его накачать. Shooting me up with. Ну кусок дерьма, я позабочусь. Что? Рэйчел никогда не должна знать об этом. Объясните, почему? Разве она не заслужит знать, что сделал ее отец? Doesn't she deserve to know what her father did? No. Нет. Rachel deserves. Рэйчел заслужит любящего отца, отца, который о ней заботится. A father who cares for her. James is a liar. James is a desperate. James доведенный до отчаяния человек, который любит свою дочь, как она его. Tell her what happened. Ты отнимешь у нее это, если расскажешь о произошедшем, отнимешь навсегда. Forever. And just. Тебя же Джеймс защищает ее от вас, все она уже хочет встретиться с вами. You. She wants to meet you, Sarah. No, нет, she не хочет. Она хочет встретиться со своей матерью. Я никогда не смогу ею стать. I can never be that for her. Why are you saying all говорите? This? Because James, что Джеймс прав. Is right. Он забрал у меня то, что я, возможно, никогда не вернул. He's taken something from me that I might not ever get back. Но он прав. But he's right. I'm broken. No, you're not. You're stronger than you realize. You don't know anything about me. I know Rachel needs you. I know loss. I lost my father 2 years ago. How? Car accident. He was picking up my mother from the grocery store, and a truck ran a red light, and that was it. I'm sorry. No, соболезную. You don't know what this is. Ты не понимаешь, что они для меня значат. Соболезную. Every
вся боль, все страхи, все исчезает. Every fear gone. No more sadness. Больше ни грусти, ни печали. Why would anyone not want to feel that себя иначе, хоть когда-нибудь. Ever. I don't know anything about addiction. But I know what it's like to be needed by someone. It gives you strength you never knew you had. Рэйчел needs you. Рэйчел needs her family. I recognize, I might not говорю, know what the fuck I'm talking about here, but I just, I wish you could know how невероятно. Amazing Rachel is. I know. Я знаю это. She's fearless. Она страшна, она великолепна, талантлива, и она так тонко все ощущает. She's brilliant and talented, and she feels so much. She's so духом. Strong. У нее хорошая жизнь, она росла в любящей семье. У нее было то, чего я бы никогда не дала. Не смогла бы ей дать. Ты пообщайтесь с ней. Она говорила, что всю жизнь чувствовала, словно ей чего-то не хватает. И этим чем-то были вы. Ей всего хватало, у нее идеальная семья. I used to think my dad was perfect, but now I realize he was probably just as messed up as everyone, and it doesn't make me love him any less. That's a nice thought. What Rachel needs, though, is not to have her father taken away from her. He doesn't deserve. It's not about James. James, не я, не ты. Важно, Рэйчел. It's not about you. It's about Rachel. Tell her what James did. Скажи ей, Джеймсе, и он умрет для нее навсегда. Ты понимаешь это, да? You understand that, don't you? You lost your father. Хочешь, чтобы и Рэйчел пошла через это? Do you really want to put Rachel through that? Don't you want to see her? You came here for it. You got sober. You deserve the chance to know your daughter. Nothing can change the mistakes I made. I'll never get to be Rachel's mother. Not really. But there's one thing I can still do for her. Единственное, что способна. The only thing I can do. Let me give her the father she deserves. The one who raised her, protected her. The one who loved her more than anything. You can do whatever you want, Chloe. You have the power. What you have to decide. Ты защитить Рэйчел или же причинить ей еще больше боли. Or cause her even more hurt. So please, пожалуйста, не говори ей, что я была здесь. Tell her пусть в ее мире будет тишина и покой без меня. Let her have what peace she can without me. Wait. I'll take care of her, you know. I believe you. Goodbye, Chloe. Да уж, такая вот довольно-таки, ну, драматичная ситуация и сцена в целом, да? Да уж, вот это, конечно, жесть. На самом деле. Опа.
Hello? Hi, Chloe. Rachel's just fallen asleep. I know she'll be thrilled to see you when she wakes up. Maybe come back a little later. Hey. Go back to sleep, kiddo. You need your rest. Can I talk to Chloe? Alone? For a minute? Okay, sweetie. We'll be right outside. Нам сейчас дают выбор, да? How you feeling? Как себя чувствую? Like I got stabbed. Значит, говорят, что станет чёлышом. Doc says there'll be a sick scar. Maybe another tat is in order. Может, пошла пора для нового тату, чтобы сочеталось с той, которую ты мне нарисовала? Fuck yeah. We never actually escaped. Мы так и не сбежали, да? Did we? We've got time. У нас еще есть время. All the time in the world. Все время мира. So, ну, как how прошло? Did everything go? Не дадут выбор или она все расскажет? Rachel, Rachel, мне нужно тебе кое-что рассказать. Короче, смотрите, рассказать ей обо всем, она будет нам благодарна, скорее всего, она будет нам доверять, но с другой стороны, она начнет, скорее всего, аскетичный образ жизни, скорее всего, да, начнет аскетичный образ жизни, поэтому, чтобы не допустить этого, подожди, я могу? Чтобы не допустить этого, собственно, можем ей сказать, защитить ее от правды. Но тогда она не будет доверять нам, скорее всего, и в любом случае, то, что мы от нее сейчас скроем, защитим ее от правды, узнается, и тогда она не будет нам доверять. То есть тут два варианта. Ну давайте, ладно, я сделаю свой выбор, мы посмотрим с вами две, да, две концовки, если это финал, скорее всего, да, финал это. Смотрим с вами две концовки, я выбираю, наверное... Бля, я не знаю. Но честно, я... Блин, мне хочется и сказать, понимаешь, а все равно с другой стороны... Давай так сделаем. Наверное, так будет правильно, кто знает. Не смогла найти ее, мне так жаль. I couldn't find her. I'm so sorry. Funny. Забавно. You seem so confident. Ты так уверен в себе. Действительно, я верил, что ты ее найдешь. I really thought you'd find her. Yeah. Me too. Maybe we can try tomorrow. Может, и завтра. Может, она еще не покинула. Maybe she hasn't left town yet. Of course. Конечно. You know, я знаю, где бы она ни была, она очень тебя любит. Wherever she is, she loves you very much. How? Куда ты это знаешь? Do you know that? Ну вот оттуда. Because. С чего бы ей в это в этом от нас всех отличаться? Так. Это финал? Ну да, получается финал. Вот она хавает, но видишь, Хлоя что-то. Видишь, она радостная. Но Хлоя что-то как-то так не ест почти. Ну, типа она, видишь...
не знаю, что-то не так с ней, короче. Чувствуешь, что, наверное, надо было сказать и правду, на самом деле не сказала. Так они с ним друзья. С тем челиком. Воу. Так Фрэнк и вот этот Дэймон. Дэймон и Фрэнк друзья, получается. И он собирает какие-то доказательства, правильно понимаю? Ну, здесь должна быть музыка, ребят, но ее не будет, к сожалению. К сожалению. Это, получается, финал, да, у нас? Да, получается, финал-то у нас. Хэппи-энд, получается. Если видишь, сделал предложение. Ну, это этот... Ну, того самого, вот этот чел, блядь, странный, ебать. Странный чел. Угу. А, так она ему нравится? Это Виктория, чи не Виктория? Да, это получается хэппи-энд, да, у нас с вами? С вами хэппи-энд получается, что? Опа, маяк. А вот, не смотри, тут сидят. Обе, ворон что-то. Или ворон. Но они здесь обе сидят. Только что за ворон, типа, что он олицетворяет в этом плане, да? Я чуть не понял. Ну, то она типа, о, теперь она в гостях у Хлои, смотри. Что, типа, она покрасилась? Да. У него другой цвет, да, был волос? Прям синий-синий вроде. Или такой. Я даже вроде не помню уже. Да, интересно. Интересно, тебе взглянут на вторую концовку, какая там будет. Типа сравнить их. Ну это, я так понимаю, хорошая концовка, хэппи-энд, типа вот все дело, все тема. Ну, татухи набили. Типа парные, чешо, или не парные. Да. Ну, как я понял, это хэппи-энд. В целом, игрушка прикольная. Прикольная. Узнали, что было до, типа, узнали вот эту историю, да? Получше знали. И персонажи, и в целом узнали побольше. Да-да-да, это финал, получается. Интересная игрушка, интересная.
Прикольно, как, знаете, вот, наверное, было бы лучше вот это все дело добавить не как отдельную игру, а, наверное, можно было бы как DLC ее добавить к первой части. С другой стороны, возможно, мы бы не получили вот эти 4 эпизода, а, возможно, был бы какой-нибудь один эпизод, два, где все быстро, кратко объяснили. И тогда в этом плане, наоборот, хорошо, что отдельная игра есть. В целом, игрушка прикольная, классненько. Жалко, что музыки нету, да? Атмосферу ты не почувствуешь. Вот. Прикольненько. Перепрошел бы, наверное, нет. Потому что это, наверное, ну, я просто это воспринимаю больше как DLC, ребят, чем как отдельно что-то, навести какую-то игру. По факту оно так и есть, просто... По факту оно так и есть, что это DLC реально. DLC к первой части, да, что нам рассказали, что было до. Хотя, ну, типа, я не знаю, я не могу воспринять эту игру как отдельную, потому что она, во-первых, коротенькая довольно-таки, во-вторых, здесь нам рассказали предысторию, и в целом там все узнаваемые места есть, да, ну, какие-то новые, конечно, есть, но в целом такие основные места, узнаваемые персонажи есть узнаваемые, поэтому я бы не сказал, что это прям отдельная игра, но я, для меня она чисто больше как DLC, чем отдельная игра. В целом прикольно, много чего узнали нового из сюжета, и в целом, да, узнали, что у них происходило, узнали побольше о персонажах, вот, знаем теперь откуда что, да. Откуда что теперь идет, да, собственно, почему, что, как. Но вопрос остается открытым. Можно ли было ее спасти? Наверное, я думаю, можно было бы. Вот. Скорее всего, здесь альтернативно. Я думаю, это альтернативная концовка. А к первой части Life is Strange взяли основную концовку, видимо, которая вторая, что мы скажем ей правде, ей скажем правду, и она, скорее всего, начнет вести такой аморальный вид. Аморальный вид жизни, да, будет вести образ жизни, вид, блядь. Аморальный образ жизни будет вести, скорее всего, да, какой-то аскетичный, не знаю. Ну, то есть это вот гулянки, все это дело и тому подобное. И, скорее всего, они брали за основу вот эту, да, концовку. И, в принципе, вот эту предысторию, что, ну, она, ну, узнала правду, и вот это все началось. И поэтому в первой части мы узнали то, что узнали. Поэтому как-то так. Как-то так. Грустненько, конечно, но в целом прикольно. Грустненько от того, что скорее всего, они взяли за... Ну, разработчики взяли за основу, ну, плохую концовку, да? Скорее всего, что где взяли... Хотя я не знаю, что посмотрим, что там за вторая концовка. Но жалко, что нам не, да, ну, не рассказали прям... Не рассказали, возможно, было ее спасти или нет. Но, как мы по первой части поняли, что, скорее всего, нет, да. Что разработчики так решили взять такую вот предысторию. Грустную, скорее всего. Вот. Поэтому как так. В целом, игрушка прикольная. Как до пройти, да, после первой части, почему бы нет. Но второй раз перепроходить я бы навряд ли стал. По сравнению с первой частью, навряд ли бы я стал перепроходить первую... Ну, первую, блядь. Навряд ли я стал бы перепроходить эту игру. Навряд ли. Но она больше как DLC, ты ее прошел, в целом перепроходить как бы херово. Первую игру вот я бы, наверное, перепрошел бы когда-нибудь еще. Просто, знаете, так попроходить и тому подобное. А эту DLC навряд ли. Навряд ли. Хотя чисто перепройти, чтобы посмотреть, типа, влияет ли как-то другой выбор в диалоге, какие-то другие варианты выбрать, да, в диалоге, и посмотреть, как что будет. Ну, можно было бы, но в целом именно как перепроходить прям на серьезке, прям полностью, знаете, и там по сравнению с той же первой частью, навряд ли. Ну, я бы, наверное, не стал. Ну, только если бы посмотреть, как какие влияют там выбор на что и как что, от чего зависит. Это, наверное, можно на ютубе найти. Вот про выбор разных, ну, выбор разных выборов и тому подобное. Вот, в целом вот так вот. Давайте теперь посмотрим вторую концовочку. Мне дается, ага. Так, вы сказали Рэйчел правду, 0%. Вы не сказали правду, Рай. Вы не сказали Рэйчел правду. Вы сбежали. Ага. Это все, ребята, выборы мои.
Как-то так. О, вот, смотри, что-то новое. Что-то новое, это что такое? Ну, это понятно, что тут как, да, на что намек, но в любом случае. А, они фоткаются. А, то самое фото как раз-таки, слушай. То самое фото. Те самые фото. Она звонит. А-а-а, вот, смотри. Так это тот самый бункер, да? Да. Это тот самый бункер, ребят. Это то самое место, где мы были с вами в первой части. Все-таки Хлоя пыталась зазвониться. Хотите больше Life is Strange? Не забудьте приобрести бонус эпизод прощания. Он есть. Бонус эпизод прощания. Меню эпизодов. Давай-ка. Давай-ка сейчас посмотрим с тобой вторую концовочку. Второй финал. И сравним как раз таки. Так, вот мы снова здесь. О, давай посмотрим. И что, ребят, я не перепроходил игру, я просто, ну, в режим коллекционирования зашел, там можно выбрать конкретную главу, где ты был. Вот, я выбрал самый конец, сразу же самый финал. Hello. Чтобы посмотреть, как отличается, собственно, у нас с вами финал. Но мне кажется, все-таки то, что я говорил, что Rachel's она будет вести, что нам покажет, что она будет вести аскетичный образ жизни, возможно. Хотя, с другой стороны, не факт. Поэтому давайте сейчас просто убедимся, посмотрим, что тут, какая вторая готовочка. Здесь же нам покажешь во второй концовке, мне вот очень интересно. Да, пока сейчас идет, пока мы еще не выбрали, напиши в комментариях свой вариант, что там покажут. Свой вариант напишите, будет очень интересно почитать и посмотрим, совпадет или нет. Ваши мысли, мои мысли и то, что на самом деле она покажет, да. Но мне кажется, скорее всего, так и будет. Вот. Мне кажется, она покажет, что она все-таки аскетичный образ жизни будет вести. Ну, это более логичное, самое интересное. Это более логично, типа, ну, вариант действий, который будет, если мы скажем ей правду. Давай посмотрим. Потом говорю, напиши в комментарии, пока все, да, еще идет, пока мы еще не выбрали. И сравни, да, с тем, что будет, собственно, да, сравни, если совпало или нет. How did everything go? А еще, если не знал, я лайкаю комментарии, да-да-да, и отвечаю на них. Rachel, так что обязательно пиши, мне очень приятно, очень важно, приятно узнавать то, что думаете вы насчет этого всего. Насчет игры и там, да, ваше мнение интересно узнать. Так вот, пока еще не выбрали, говорю, пиши, если большое сообщение, мы подождем, пиши. Вот, скажу еще одно. Было бы прикольно, если сейчас во второй концовке нам покажут хотя бы намеком то, что ее можно было спасти. Ну, типа, хотя бы, ну, можно было бы, ну, точнее, нет, не показали бы, а ответили на вопрос нам, да, можно было бы ее спасти или нет. Вот это было бы очень интересно и важно узнать, да. Ну, для меня, я думаю, для вас тоже, потому что очень интересно, ну, хотя бы нам намекнули бы, да, можно было или нет. То есть ответили на этот вопрос, и тогда бы окей. Тогда вопросы все бы у меня ушли. Вот. Так, ну, я думаю, было бы, на самом деле, было бы прикольно, если бы не показали, хотя бы намеком показали, ответили на вопрос, типа, можно было или нет. И из этого тогда бы уже, ну, все строилось, да, дальше. Но
логично предположить, что, скорее всего, это не покажут, и, скорее всего, нельзя было бы. Если вас типа даже что вот так вот уж хлоп и звонила, как мы видели в первой концовке, и все. Надеюсь, ты дописал свой комментарий. Если нет, поставь на паузу, собственно, даже не пропусти сейчас. А мы с тобой, собственно, обязательно напиши и отправь это. Я все равно говорю, отвечу тебе, отвечу и про лайку. Вот, а мы с тобой, собственно, сейчас идем смотреть вторую концовочку. Да, посмотрим, что тут и как. Рассказать Рэйчел обо всем. Давай. Так, рассказываем. Ой, блядь. Так, ребят. Еще раз. Я нечаянно, блядь. Прям серьезно нечаянно это сделал. Так, я нечаянно, ребят, пропустил. Ну, там можно кнопкой пропустить диалог, поэтому давай еще раз посмотрим. Скажем все, рассказываем ей обо всем, рассказываем. Так она ей рассказывает. Вы не видели, ребят, что там после этого диалога было? Я чуть-чуть увидел, поэтому сразу перезапустил эпизод, да, ну, вот эту главу в третьем эпизоде. Вот, чтобы все, собственно, опа, это что такое? Типа ее родаки? На это ее родаки. Так, ну здесь уже какой-то не хэппи-энд, честно. Так, надеюсь, она на него зла теперь. Так, вот это я увидел, а вы этого не видели, поэтому вот. Так, теперь все плохо. Так, ну здесь ничего не без изменений, да? Здесь без изменений получается. Здесь без изменений получается у нас с вами сцена. Так, надеюсь, без изменений. Блин, интересно было посмотреть, какой выбор, типа, ну, в диалоге влияет на что? И влияет ли вообще? Вот. Может, я такой видос и сделаю. Может, такой видос я и сделаю. А может, и нет. Посмотрим. Так, ну, здесь без изменений у нас все, да? Да, здесь, в принципе, изменений. Только вот первая и вторая сцена у нас с изменениями, да, что типа она там зла на него, и вторая сцена, что они там, ну, типа, все плохо у них. Вот, что психуют, сожалеют. А здесь, в принципе, все как было, так и осталось. Ну, жалко, что без музыки, конечно, но АП что я могу сделать, ребят, АП? Что я могу сделать, собственно? Ну, вот АП реально, типа, вот сейчас оп, и все, АП, блин, будет. Они, у него не очень хочется, знаете, в теневой бан идти. В принципе, хочется, чтобы видосы YouTube тоже рекомендовал. Он в последнее время это не делает, к сожалению. Очень хотел. YouTube, пожалуйста, рекомендуй видос, ну, пожалуйста, рекомендуй. Вот, было бы неплохо, YouTube, реально. Спасибо, если ты это сделаешь. Ну, пожалуйста, прошу тебя, блядь, сделай так, чтобы рекомендовало. Пожалуйста. Что он в последнее время не рекомендует? Так, ну, в принципе, без изменений все. Все сцены примерно похожи, одни и те же. Ну, это, конечно, как будто такое херозно. Хотя, с другой стороны, что тут менять? Потому что, помните, в первой части там вообще разные сцены были. Вообще разные, типа, ну, разные финалы. А тут примерно один и тот же. Ну, одни и те, конечно, тут примерно один и тот же. Просто меняется у тебя первая и вторая сцена, и все. Типа показывают, что ей, типа, ну, что, и она, типа, сама зла.
что она и зла теперь, да, на родителей, ну, на отца своего, не отца. Вот, и что вот ее родители, типа, все там, ну, грустно им, короче, очень грустно. Что сожалеют о том, что вот произошло, вот все. И все, в целом все так, как осталось, так и было. Только единственное, фоток, да, где фото делали, они нету. Либо сейчас она после этого покажет точно так же, да? Вроде как фото нет, да? Они вроде тут фото делали. Да, вроде тут делали фото. Я точно не помню. Я вот уже забыл, понимаешь? Уже сразу все забыл. А, нет, они после этого сейчас будут делать. Ну все, ну примерно, конечно, одно и то же. Смотри, вот видишь, все то же самое. И это на самом деле такое себе, в том плане, что, с одной стороны, да, тут, причем тут Хлоя, типа, они тут показывают, что вот они с Хлоей так, типа, норм, все, да, ну вот, просто показывают, типа, вначале показывают, типа, ее отношения, ну, ее взаимоотношения, типа, с родителями, и все. Рэйчел, я говорю, а Рэйчел сейчас, да? Вот, и все, в целом, концовки очень похожи, это, конечно, такое. Ну, могли бы чем-то разнообразить хотя бы чуть-чуть, типа, не прям под копирку одно и то же делать и две сцены менять вначале, а хотя бы как-то, знаете, добавить что-то новое и тому подобное. Было бы неплохо. Да, грустненько. Ну, это хотя бы интереснее бы смотрелось, хотя бы, ну, примерно одни и те же сцены будут, да, как в первой концовке хорошие, но с каким-то там, знаете, дополнением. Это было бы намного интереснее выглядело бы, намного интереснее. Вот, ну здесь, в принципе, все одно и то же. Хотя, может быть, я не прав, и на самом деле все так, как есть. Но, не знаю, для меня выглядит как-то, ну, Ctrl-C, Ctrl-V, просто первые две сцены поменяли, и все. А в целом Ctrl-C, Ctrl-V, как бы, и... Ну, такое, на самом деле, могли бы реально показать, ну... Могли бы показать что-то другое, хер его знает. Ну, либо дополнить чем-то, да, чем-то дополнить, чего нету в хорошей концовке, вот, и все. Хотя не обе хорошие, грубо говоря, тут нет хорошей и плохой концовки. Просто тут меняется взаимоотношение Рэйчел, самой Рэйчел и ее, типа, семьи. Все ее семьи. И все. Первые сцены меняются, и все. Ну, собственно, вот так вот. Кстати, смотри, тут, видишь, нужно было делать... Я так понимаю, за нет дают достижения, видишь, за граффити, когда делаешь. Ну, ладно. Субтитры, ну, там такая серийка была. Собственно, будет дополнительная две, наверное, серии, да, с бонусным эпизодом. Посмотрим, что там. Вот, как-то так, интересная игрушка, но, повторюсь, она выглядит как DLC. Для меня она чисто, ну, реально для меня это воспринимается, выглядит как DLC больше, чем какая-то отдельная игра. Вот, поэтому как так, узнали много чего нового. Обязательно почитаю ваш комментарий, в принципе, все, увидимся в следующих сериях. Давайте.